Спасибо, Майдан, что дали слово. Я рвался на эту сцену, чтобы сказать вам, что вам не говорят по телевизору. У вас война. Вам показывают картинки с Крыма, а у вас война. И сегодня вы должны признать, что хватит танцевать на сценах, хватит петь. У вас война. У вас отобрали Крым однозначно. И вот он вам, я очевидец. Я тоже поехал играть в войнушку, туда, в Крым. И когда прилетел на самолете, все улыбались, все было в порядке. А когда попытались поговорить с людьми, гопники, самые натуральные гопники, и не крымчане, никаких крымчан, луганчан, харьковчан, которые хотят быть с Россией, нет. Это миф, который создало само телевидение, в том числе и громадское, общественное, ICTV, и СТБ, все они вам лгут, потому что неправильно подают информацию. И когда меня там вначале эти гопники бородатые с волосами, вот такими длинными, с бородами, оттеснили от обычных людей, потом меня отбила милиция, повезли в участок, а из участка меня сдали настоящим российским военным, только переодетым почти в казаков. Потому что эти казаки никакие не казаки. Это гопники с России, которые приехали в Крым и заходят туда через открытую границу на Востоке в огромном количестве. Обученные. И Путин им сказал, едьте в Крым, получайте дома и квартиры. И у вас, пока вы здесь танцуете, забрали этот самый Крым. И вам это по телевизору не говорят. Вам говорят, потерпите, потанцуйте, попейте, попойте за Шевченко, помолитесь, еще что-то сделайте. А с этой сцены даже ничего не говорят. У вас отобрали Крым, его нет. Потому что завезли завозных гопников. И эти завозные гопники сегодня в Луганске. И сегодня в том же самом Луганске, где Лешко арестовал самого главного сепаратиста. Его тут же выпустила милиция. Точно так, как меня выпустила милиция. И тут же втолкнули в машину. Потом повезли и говорят очень просто, с пистолетом под ребром. А ты что, не понял, что война? А потом отдали этим староверам, которые с мешком на голове возили 8 часов и избивали. Затащили в какой-то сарай непонятный и читали мне лекции. Знаете о чем? О старой вере славянской. О том, что надо любить Бога. О том, что я Бандера. О том, что у меня бандеровские ботинки. Вот они мне какую лекцию читали. И говорят, мы тебя сейчас спалим здесь, как героя Майдана. А потом просто вывезли и сказали, ладно, мы тебя помилуем. Вывезли в поле и бросили ограбленного. Потому что именем Бога и насаждением фундаментализма, вот что делает Путин. Он объявил вам войну и берет вашу страну. И вам об этом по телевизору не говорят. У вас просто занимают территорию. И я вам больше скажу, они не собираются останавливаться в Крыму. И наша армия вас не защитит, потому что ее нет. Потому что ее не кормили, не поили. И даже не в этом дело. Технологии изменились, и новая война не похожа на старую. Я сам был поражен. И очень прозрел вот этим подбитым глазом. И теперь я настоящий очевидец. И когда я сюда приехал, включил средства массовой информации, да еще и пошел на громадское телевидение, чтобы рассказать об этом, что там война. Они не дали слова, потому что это неинтересно. А на следующий день и через день избили еще съемочную группу, еще. И их самая главная задача, это чтобы вы оттуда флешки не вывезли и камеры, чтобы не показали, что крымчане прячутся по домам, что татары сидят дома и боятся, что по улицам ходят российские гопники с криминальными рожами. Это люди из Рязани, Калуги, черти откуда. И они вам читают лекции про старообрядчество. У нас война, у вас отцопали территорию. И вот вчера я везде писал, везде звонил и говорил, с врагом не торгуют, когда он у вас отнимает территорию. Не торгуют. Единственное, что боится Путин, это потерять свой газ, потому что он продает его через нас. И сегодня есть один выход. Это не туда посылать ребят. Некоторые отчаянные головы собираются, говорят, нет, там по-настоящему убивают и стреляют. Это даже не тот Майдан, который здесь был. Это совершенно другое. Это военные действия совершенно по-новому. Крым отсопал у нас Путин. И это война. Во время войны с оккупантом не торгуют. И сегодня я к Майдану обращаюсь и вышел на эту сцену с одной целью. Майдан, ари, кричи, трубу надо перекрывать. Путин не должен через нас торговать с Европой. Европа найдет, где купить газ у другого, но не оккупанта. Мы не можем торговать сегодня с Путиным. Трубу надо перекрывать. Это самое главное, что может на него надавить. Путин помешанный на деньгах. Путин убийца, который прислал нам сюда гопников, и он отдает наше население под гопников. И эти гопники уже не только в Крыму, они в Луганске, Харькове. Нет там харьковчан, срывающих украинские флаги. Ни одного. Там москвичи, там Калуга, там вот эта вся прибрежная. Ставрополь, они оттуда прут, потому что граница открыта. Они заходят с российскими паспортами, уже снаряженными на военные действия. Их самая главная цель не допустить съемочные группы к населению на месте. И они за это готовы возить вам по улице, запугивать и убивать. Так вот эти гопники попросту меня ограбили с именем Христа на устах. Это фундаменталисты. Путин насаждает фундаменталист православный. А вас всех он уже объявил фашистами, нацистами, убийцами, грабителями. И поэтому именем Бога теперь вас можно грабить. Хватит танцевать на Майдане. Требуйте от правительства перекрыть трубу. Не знаю, что с ней сделать. На Востоке, там, где она ограничит с Россией. Перекрыть и не торговать. Этого он перепугается. Путин этого обострется. Потому что если ему перекрыть трубу, на IPO все акции рухнут. Не будет у него больше бизнеса с Европой. И Европа вас поддержит. Закачаем с другого места. Закачаем с Европы. И это требуйте здесь, на Майдане. Каждый день перестаньте выйти здесь песни. Перестаньте рисовать на асфальте черти что с солнышками. У вас война. Вы еще не поняли. А я вижу, как они входят, и эта тактика теперь стала совершенно понятна. Вначале идут переодетые протестантов гопники. За ними идут Другие казаки, гопники, а за ними стоит армия российская. И никакие они не зеленые человечки. Это войска с винтарями, с пушками, с танками. И сегодня уже они начали, я в одном из видео поставил и попросил. Ты бы Путин, я говорю, хотя бы присылал сюда таджиков. Так вот сегодня уже есть высадка десанта, в которой в основном узкоглазые здесь высаживаются. Знаете почему? Потому что им легче славян стрелять. Потому что мы не хотим стрелять в русских и украинцев. Мы одна все-таки нация. А они будут стрелять, потому что мы разные. Вот что происходит. Поэтому вот с этой сцены теперь должно быть только одно. Война. И признайте это. И чтобы вам не говорили там, наверху, правительство, какие бы цели они не преследовали, вы должны знать, в Крыму война. И эта война надвигается на вас. И завтра сюда въедут не те подставки под флажки крымские, за которые меня били там в Крыму. Сюда придут вот эти гопники, потому что Путин делает то, что делал в свое время Гитлер и Сталин, это атаковать население криминалом. Вот этот криминал хочет получить татарские дома, хочет жить в Крыму, хочет прикрыть свою нищету там в России, потому что Россия погрязшая в нищете. Он коррупционер, который торгует газом. Вот о чем я хотел вам сказать. У вас война. И сегодня вы должны требовать от всех на Майдане перекрывать трубу любыми путями, как бы трудно нам не было. Перекрывать торговлю газом, а это должно звучать отовсюду. Перекрыть Путину продажу газа, потому что на этом вся империя его держится. После этого его вынесут самого его граждане, потому что нечем будет платить пенсии, нечем будет кормить армию, потому что только с газа эта клика питается. И когда у вас оттяпали Крым и продвигаются дальше, на Херсон, на Николаев, в Луганск, Харьков. Они собираются все это забрать. Знаете для чего? И я потом уже понял, что они делают. Они хотят вступить в переговоры с новым марионеточным правительством, каким-нибудь. Я не знаю, кого выберет Путин, но кого он выберет, это и есть главный предатель. И знаете для чего? Опять контролировать трубу. Опять эту гадскую трубу, из которой вылазят все время эти олигархи. Опять этот гадский нафтогаз, из которого выскакивают постоянно миллиардеры наши. Эти миллиардеры, которые проплачивали и здесь, на Майдане, все. И там они проплачивали. И сегодня эти олигархи тоже продолжают все проплачивать. И знаете, ради чего? Ради этой долбанной трубы. Мы должны перекрыть трубу. Мы должны не дать торговать этой газом. Потому что только это и остановит агрессора. Все остальное у нас нет. У нас нет армии. Мы не можем защищаться детьми. Мы сегодня одно должны перекрыть трубу и пусть Альфа едет, развлекается, всех отстреливает там, и в мешках, и в центральную тюрьму. Потому что эти люди не заслуживают, они на чужой территории находятся, на нашей украинской территории. Крым это, Харьков, Днепропетровск, Донец, это все наша территория. И если там находится российский гражданин с георгиевской ленточкой и орет, срывает наш флаг, ему надо стрелять в голову, потому что это враг. И не надо с ним разговаривать, не надо его воспитывать. Потому что я тоже думал, что есть крымчане. Спасибо я хочу только одно. Мне не нужна. Мне не нужно ничего. Я достаточно состоятельный человек, миллионер. Я читаю лекции, хорошо зарабатываю. Я продаю хорошо недвижимость. Но я там понял одно. Мы не защищены. А когда сидишь с мешком на голове в каком-то сарае, привязанный к стулу, ограбленный, и тебя бьют постоянно по затылку, и говорят, что ты бандера, в бандеровских туфлях, ты начинаешь очень сильно задумываться над, международной политикой. И когда приезжаешь сюда, включаешь телевизор, 200-летие Шевченко, великолепный праздник, я уважаю Шевченко, люблю его, учил в школе. Но когда во время войны мы просто поем песни, когда мы во время войны просто рисуем на асфальтах, когда во время войны здесь не выступают правительство, которое говорит одно, перекрыть трубу, мы идем на это. Меня перед выходом на сцену просили не заниматься провокациями, не называть фамилий. И я не буду называть. У меня есть целый список фамилий, которые я ненавижу в правительстве. Я ненавидел, ненавижу и буду ненавидеть казнокрадов, которые вылезли из этой трубы. Я ненавижу эту самую трубу, через которую нас продают. И мне говорили, что не занимайтесь провокациями, не призывайте людей к войне. А я говорю, что, а если в вашем доме вы скурите на балконе, а ваш сосед насилует вашу жену, а другой сосед говорит о том, что потерпи, это провокация. А потом жена за ужином объясняет, ты знаешь, я ему не сильно дала, делала так, чтобы ему было плохо. Вот так сейчас ведет себя правительство. Не занимайтесь провокацией, не говорите ничего, не стреляйте. Но если им не стрелять в голову, снайперами. Они останутся на нашей земле, потому что у них нет страха. Когда к вам подходят пять гопников, отделяют от толпы и возят с мешком на голове, вы ничем не защищены, потому что ты приехал туда снять что-то с бананом в руке, чтобы было весело, чтобы показать эту армию путинскую, такую же обглоданную, кстати, как и нашу. Но если там не стрелять, они будут лезть дальше. Их надо останавливать. И я на себе почувствовал. Я всегда по телевизору смотрел в кино. Я люблю военные действия смотреть. И как пытают, люблю смотреть. Но когда это тебе наносится за 6 часов невероятное количество ударов по затылку, ты перестаешь соображать что-либо. И ты понимаешь, что это по-настоящему, это настоящая война, а это действительно захватчики. О них армия, впереди гопники, переодетые в крымскую самооборону и в казаков. Нет никаких казаков. В России Это гопники, переодетые в казаков. И их надо убивать. Если ты в этой кубанке в лоб пулю стрелять, снайперку стрелять и говорить точно так, как Путин, не знаем, откуда прилетело. Прилетело тебе в голову. Вот что должно делать, не знаю, тайное правительство. И еще. Вот то, что сделал Лешко. Арестовал, пиар сделал себе, поставил, отвез в милицию и выпустили в Луганске. А почему в Киев не привез? Почему не в тюрьму СБУ? И я говорю, сегодня надо создавать специальную тюрьму. Куда вывозите их с мешками на голове? И вот что должно делать сейчас правительство. Да. И вот что сейчас еще должно делать правительство. Это собрать добровольцев. Я не буду. ситуация в том, что тоже Алексей он приехал с Крыма. Он хочет сказать, что там бывает. Давай я договорю. Мне не дадут сказать. Я выступлю на Я буду заканчивать. Я буду заканчивать. Я знаю. Я скажу, я стою. Что? Я еще вам хочу сказать, чтобы вы понимали, что происходит.

Я никогда не провоцировал на какие-то акции избиения кого-то. Я всегда выступал за одно. Потому что я хочу, чтобы наш народ когда-нибудь освободили от налогов. И я понимаю, что это возможно только когда будет общее волеизъявление. Но сейчас это все второстепенно. Потому что Путин напустил на нас подготовленные войска. Они давно к этому готовились. Их формировали лет пять тренировали в лагерях. И сейчас они приходят очень четко экипированы. Перчатки, нож, в рюкзаке зеленая форма, поэтому их всех называют зелеными человечками. И здесь георгиевская ленточка. Никакого отношения к Великой Отечественной войне не имеющая. Это гопники. Гопников надо отстреливать. И сегодня первое, отстреливать гопников. Второе, вывозить с мешками на голове в какую-то центральную тюрьму после войны будем разбираться, кто кому помогал. Потому что я очень хочу достать этого самвела, армянина. Самвела, Гамлетова, вообще, Мартин, какого-то, не знаю его фамилию. Он был обычный меняло. А теперь он вводит русскую армию и помогает похищать миллионеров из Киева. И вот этим армянином я очень хочу заняться через прокуратуру. И если мне кто-то его вывезет, я буду очень рад и заплачу за это. Сюда, в Киев, доставить. И третье. И третье, и самое главное, что должен сейчас делать Майдан. Вы все ищете ответы. А что делать? Требуйте перекрыть трубу. Только так проявится патриотизм. Все, кто против перекрытия трубы, сам работает на Путина. Все, кто вам будет говорить о какой-то безопасности, энергетической целостности, что мы подведем Европу, чепуха когда вас грабят, вы не пускаете агрессора в свой магазин. Вот и все, и не кормите его. Поэтому он зависим от нас, а не мы от него. Мы сейчас входим в лето, весна, лето, осень. Обойдемся без газа, за это время наладим оттуда, с Европы. Они вас не оставят. Но они сейчас ждут от нас требования перекрыть газ. Это должно быть народное требование. А Путин должен это услышать. И требование Майдана должно теперь только быть одно. Это перекрыть газ Путину. Он не должен торговать через наш супермаркет. Не какие-то там колбасу перекрывать. Чепуха. Не какие-то там товары из России. Чепуха. Газ и нефть. Вот что главное для Путина. Он контролирует Газпромом. Газ и нефть и больше ничего. И через нас они прокачивают миллиарды, набивая свои карманы. И сегодня четкий сигнал Европе должен дать. Перекрыть газ. Находите как угодно. Меркель уже выступила и сказала, мы обойдемся и без этого газа. Как-нибудь. И Соединенные Штаты знают, как сюда завозить сланцевый газ, который дешевле. Но дело в том, что олигархи, которые сотрудничают сейчас уже с Путиным, они ведут там переговоры, как лучше торговать этим газом. Опять вам скажут, как же мы замерзнем. Так вот летом не замерзнем. Перекрывать газ. И все, кто скажут, что газ нельзя перекрыть, провокатор. И работает на Путина, кем бы он ни назывался и какую должность бы не занимал. Газ перекрывать. Спасибо за внимание.